Аками V90 – вертикальный беспроводной пылесос, воплотивший в себе все передовые технологии. Благодаря мощному двигателю и усовершенствованному бесщеточному мотору, Аками V90 способен очистить любую поверхность. Оснащенный мультициклонной фильтрацией и HEPA-фильтром, он улавливает до 99% самых мелких частиц пыли и аллергенов. Литий-ионный аккумулятор на 3000 мАч обеспечивает до 90 минут работы в эко-режиме. Усовершенствованная турбощетка не забивается мусором и не наматывает на себя волосы. За счет высокой маневренности у вас получится убраться в самых труднодоступных местах. Пылесос самостоятельно регулирует силу всасывания в зависимости от степени загрязнения. Объем пылесборника составляет 800 мл.